Всем привет! С вами Классно Шоу! Меня зовут Майя. Сегодня мы будем открывать с вами 4 коробочки с киндер-сюрпризами из серии «Маша и Медведь». В коллекции 8 игрушек. Давайте посмотрим. Здесь Маша, Миша, а также их друзья. Давайте скорее открывать и смотреть, что же нам попадется. Сможем ли мы собрать всю коллекцию? Так. Смотрите, в каждой коробочке лежит 3 киндер-сюрприза. Держи, Майя. Там 2 одинаковых. Там неизвестно. Так, достаем. Тут просто с одинаковыми они. Разве тут Маша тоже корчит? Да, Маша корчит здесь рожицу свою. Так, ну давайте открывать. Держи, Майя. Угу. Так, посмотрим. Мы заготовили корзиночку для шоколадных яиц и будем туда их складывать, в нашу корзиночку. Так, одна половинка и вторая. Теперь откроем киндер-сюрприз и посмотрим, что у нас здесь. Так, это что? Это краски. Это краски, точно, и кисточка вот такая, которая сюда вот так вставляется. Ну интересно. Так, Майя тоже на подходе уже, у тебя яичко. Отлично. Давайте посмотрим. Видите, такие кисточки бывают разных цветов, с разными красками разных цветов. Здорово. Так, будем рисовать. И у Маюши уже яичко открывается. Так, здорово. Складывай скорее половинки. Нашу корзиночку. Так, нажимаем. А то у Майи еще мало селенок. Кто это? Это у нас кто, Майя? Мне кажется, это какая-то кошка. Кошка. Похож на тигра, да? Живет, посмотрите, в Южной Америке. Здесь еще есть серии пантера, посмотрите, и крокодил. Так. Что ж, Маюша открывает 3-й киндер-сюрприз, а я пока открою нашу коробочку следующую. Да, уже будем с тобой, чтобы у нас это все было более оперативно. Опять достанем здесь 3 яичка. Давайте же скорее продолжать открывать. Здорово. Мы будем объедаться сегодня шоколадом. Май, я думаю, можно съесть по половинке? Как ты думаешь? Конечно, можно. Ой. Пошли, хочу. Вкусненько. Кто же это? Крокодил. Какой красивый, такой зелененький. И такая у него пасть. Какие у него глазки. У него еще рыба тут есть. У него как будто еще рот раскрывается. Точно, для рыбы. Ой, какой он у нас прожорливый. Давайте посмотрим вкладыш. Прыгал, рыбу скушал. Вот она серия. Здесь есть еще львенок, бегемотик и медвежонок. Да, вот с такой серии нам попался крокодильчик. Такой зелененький. Отлично. Отлично. Майя, где твое яйцо открытое? Ты там у меня трескаешь киндер-сюрприз? Не останавливаемся, открываем. Мы открыли уже 3 киндер-сюрприза. Так. И продолжаем открывать. Яички мы складываем в корзиночку. В нашу. Отлично. Опять нам попались краски с кисточкой. Посмотрите. Опять кисточка и краски. Так, Майя, что у тебя? Так, складывай скорее половинку шоколадного яичка в нашу корзиночку. И открывай. Ну неужели? Посмотри, какая красота! Медвежонок!
Как же он собирается с животиком со своим. Как же здорово. Ну, наконец-таки нам попалась игрушка из коллекции. Ух ты. Да, он, кстати, очень красивый. Он так говорит: эй, всем привет. Я Миша. Мам, смотри, что у него еще есть. Так, Ой, давай посмотрим, тут что еще это. Ему надо вот так это. Это Это такие маски. Это он точно, это как маску он надевает. О, это у Майи, да? Это у тебя попался медвежонок. У меня такой же был. Так. Вот она, вся коллекция серии Маша и Медведь. Нам пока попался один, да, вот этот вот Мишка. Ну что ж, посмотрим, вдруг нам еще повезет. Что ж, пока Майя открывает следующее яичко, я уже начну открывать следующую коробочку. Здесь она уже у нас приоткрыта. Так, опять очередные у нас 3 яичка с киндер-сюрпризами. Ну что ж, поспешим. Поспешим собрать всю коллекцию. Так. Половинки складываем в нашу корзиночку. Вот папа вечером придет, скажет: ничего себе. Так, смотрите-ка, кто тут у меня. У меня тут попалась птичка. Сейчас, Майя, я открою твое яичко. Сейчас я посмотрю вкладыш, как ее собирать. Она у нас должна как-то... Тут еще как-то вот это. А, там еще у нас деревья. Угу. И там с этой стороны вот так желтенькие, а с другой зелененькие. Ничего себе, как здорово придумали. Здесь у нас осень, а здесь у нас лето. Так, тут есть такая дырочка, и она в такую дырочку вставляется. Но сейчас у нас лето, значит, мы сделаем летнюю, да, вот такую картинку. Так. Летняя картиночка у нас получается. Ой, все-таки она у нас получилась осенняя. Ну, мы можем всегда поменять местами нашу листву. Да, вот такая вот у нас птичка попалась. Мне нравится такая хорошенькая. Отлично. Ну что, давай еще откроем. Ой, раскрошился. Угу. Отлично, отлично. Боже, у нас скоро будет переполненная корзиночка. Вы только посмотрите, сколько у нас там уже половинок лежит. Ну, здорово. Много. Миша! Опять тот же, который был. Как же сложно все-таки найти их, да, из серии. Посмотрите на этого Мишу. У нас уже такой есть медвежонок. Так, пока ты открываешь, я уже хочу приступить к последней коробочке. О, мне должно разрывать, когда сюрприз не надо. У меня вот как он попался. Прям пополам. Отличненько. Что у нас совсем? Нажимаю на само желтенькое яичко. А что это у нас уже 2 здесь не открытых? Ничего себе. Надо скорее смотреть, что же там у нас такое. Итак. Здесь у нас, посмотрите, какой-то дракон. Доставай, Майя, вкладыш. Так, сможем ли мы его собрать без вкладыша? И как его собирать? Сначала надо вставить в центральные крылья. Все понятно. То есть нужно найти сейчас центральную часть. Да, вот похоже вот это. Давай ее сюда. Ставим крылья. Так, пока складывай, я пока открою следующий. Не могу это собрать. Ой, какая нам красавица попалась. Вы только посмотрите. Это же подружка любимая нашего Мишки. Всем привет. Ух ты, она такая красивая. Она очень красивая. С такой светлой бежевой грудкой. Да, просто прелесть. Я не Отлично. могу это собрать. Отлично. Вот она, наша модница. Она тоже идет, она тоже идет с такими вот вкладышами для фотосессии. О, она с зонтиком таким.
Так, еще одно яичко. Ты... Кто-то какой-то звереныш. А, это гусеница превращается в бабочку, как интересно. Вот такая серия, разноцветные гусеницы и бабочки превращаются в бабочку гусеница. А как? Так, ну здесь просто две части собираются, а в центр вот эта штучка вставляется. И все. Это колечко такое. Да, это такое колечко. Отлично, отлично, вставляй. Так, Майя пока вставляет крылышки в нашу гусеницу, а я открою следующий. Я потом это. Хорошо, Майя. Ты два крылышка у тебя? Да. Отлично. Так, открываем скорее. Ой, у нас уже корзиночка переполненная половинками. Угу. Так, кто же у нас здесь? Боже, вы только посмотрите, сколько у нас медведей. У нас 3 медведя, папа. Всем привет. Hello. Hello. Кого угостить киндер-сюрпризом? А я пока буду собирать нашего дракона. У него вот такие получатся подвижные крылышки. Да, вот так вот ими вращать и лететь. Ну что ж, кстати, классный дракон. Мою, что там как раз яичко на подходе. Надеюсь, там будет не 4-й медвежонок. Не хотелось бы нам иметь столько повторяющихся. Очень классный. Посмотрите, он весь прям подвижный. Здорово. Очень здорово. Мне кажется, мальчикам такие очень нравятся. Он такой, я дракон, я лечу. Да, вот эта игрушка симпатичная. Мама, открой, пожалуйста. Угу. Ну что ж, давайте откроем последний киндер-сюрприз. Так, кто это, смотрим. Это летающий змей. Летающий змей. А, это змей с языком, но его нужно бросать. И можно использовать его как браслет. Угу. Вот такая серия. Бывают разных цветов. Ну, отлично. Да? Давай, сделаем. Тут надо, смотри, как-то... Надо сначала, да, открыть. Потом одеть. А потом закрыть. Вот. И бросать такой. Ту-ду. Ну что ж, вот такая коллекция у нас получилась. 12 игрушек из киндер-сюрприза. Не попалось нам ни одной Маши. Зато у нас теперь есть целая корзина яичек. И много мишек. Мы обязательно подарим их друзьям. Ставьте класс и подписывайтесь на наш канал.